Снимай видео. Снимаю. Всем привет. Смотрите, вот если увидите такого слизняка, вот, есть такой вариант взять солью посыпать. И в вашем огороде, он исчезнет навсегда. Смотрите. Жалко. Смотрите. Как он крутится. Смотрите, это смерть вашего слизняка. Смотрите, как он реагирует на это. О, боже. Уничтожайте также ваш огород, сохраняйте. Он очень любит соли. Не любит. Да, смотрите, сыпьте соль на него, просто соль сыпьте. Да. И ваш огород уже все будет целым, сохранности. Вот так вот.